Кошка сама знает, что ей можно есть, а что нет. Нет, она может клянчить еду из любопытства, и чтобы получить ваше внимание, и жевать домашние растения, потому что ей скучно. Кошка должна родить для здоровья. О, нет, это на самом деле огромная нагрузка, и если вы в теме не разбираетесь, то вообще туда не лезьте. Для кошек кастрация 5-7 месяцев, для котов 8-9. Но это портит характер. Ну да, перестает метить, не убегает в подъезд и уменьшается агрессия. Кошка, она самостоятельная, она сама ищет чем заняться. Она-то найдет, но вам это вряд ли понравится.